Добрый день, вы дивитесь телеканал Социальная Украина, а так Чорноморську Черноморскую телерадиокомпанию Разобраться в некоторых подіях, які сейчас зараз відбуваються в Україні, допоможе да нам політичний оглядач Олексій Біловол. Алексей, Алексей добрий день. Добрий день. А, вот то, что мне непонятно, это вот поставки оружия от Соединенных Штатов Америки в Украину. Ну сегодня вот прям вот, стало известно, что администрация американского президента Барака Обамы все-таки фактически заблокировала поставки оборонительного оружия в Украину. Это вот ну, окончательное решение то есть не будут поставлять. А откуда это известно? Это стало известно э, из одного источника. Я сейчас не могу просто вот процитировать. Ну, сайт вот буквально минуту назад вот взял просто и принес. И с другой стороны стало известно о том, что э, мид России, э, представитель Александр Лукашевич, заявляет, что возможные поставки американцами вооружений будут влиять и несут угрозу безопасности России. То есть так, сначала Россия сказала, ай-яй нельзя. Но потом Соединенные Штаты Америки сказали, да, не будем. Ну, смотрите, то есть есть такое железное право, да, что ожидание смерти хуже самой смерти. И, в принципе, если посмотреть на контекст, то идет такое качание. То есть Россию выматывают этими постоянными сообщениями. Она буквально как наркоман уже сидит, вот и ждет этих сводок. Я разговаривал со своими коллегами из России, политологами, которые ближе находятся, к, в том числе и имеют источники в Кремле. И они говорят, что все наши медиа сейчас, вот, Обсуждает только одну тему: будут поставки оружия в Украину или не будут? Вы представляете, 140-миллионное государство, у которого сейчас очень серьезный экономический кризис, и говорят, что даже он может быть хуже, чем в 1998 году, когда был дефолт. То есть это вообще крах. А, а почему это крах? Потому что это было до прихода Путина. То есть это вот ну, вообще мрак. То есть мы проиграли все что, все, что имели, да. И они в этой ситуации обсуждают, будут поставки вооружения в Украину или нет. У меня просто видение немножко другое. В этой 140-миллионной стране все средства массовой информации на 99% Нет. под контроль Кремлю. То, что им сказали, обсуждать и разрешили. Нет, то это понятно. То но они обсуждают. Контекст все равно такой. То есть у них условно говоря, заводится вот этот вирус страха, потому что их жизнь складывается от того, будут поставки вооружения или не будут. Их постоянно качают. То есть сейчас второй такой темой стала миротворцы. То есть все время будут миротворцы – не будут, будет оружие – не будет. Тем временем происходят такие достаточно прямые действия, которые показывают как бы политику Запада. Обама, Обама подписал закон, который на год продляет санкции против России. Они собираются Россию все равно удушать, что называется, экономическими методами. Но оружие — это постоянное напоминание того, что будет. Это предостережение. Это предостережение, если будет атака на Мариуполь. Это предостережение, если не будут выполняться Минские соглашения. И оно нужно. Но, в принципе, далеко не факт, что это будет кто-то использовать. Мне кажется, что мы так пристально следим за Россией, что э, э, теряем нить происходящего у нас здесь в стране. Мы так с за, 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 захватом, я кто-то кажуть, следили, как у них падает рубль, евро, как у них там якобы пустые полки в магазинах, мы там все там троллили, мы там хихикали и хакали. Вот сейчас еще нам Крым они нам сами отдадут, что сами как бы не заметили, как у нас все упало и э, обрушилось. А теперь мы как бы вот думаем, что э, это вот на самом деле посадили на иглу. Э, Этой оружием Россию, а не нашу страну. Мне здесь, в, в Украине, мне вообще. По барабану, грубо говоря, что происходит в России. Это меня качают здесь, это я ощущаю себя на игле. Понимаете? Будут или не будут. Ребята, встретитесь и решите, и в конце поставьте точку в этих. Русский язык, он есть в Украине, или два государственных языка. Да. Перестаньте эксплуатировать эту тему. И так дальше, и такое подобное. Иловайская это трагедия или не трагедия? А почему тогда Иловайская это трагедия? А почему тогда... А, под, откуда выводили войска Планова, якобы говорят, а, забыл город? Дебальцева? А Дебальцева не, не трагедия. Вот полегло примерно столько же, но это плановый отход войск у ну, нас был. Не столько же полегло. В Лавайске там вообще тир устроили, вот, а, э, живой тир, когда просто расстреливали наши, которые выходили с техникой. Вот. Вопрос в другом. Вопрос в том, что мы сейчас проходим тест на зрелость общества. Зрелость общества, она проверяется как раз вот такими действиями. Когда мы сами вырабатываем консенсус. А самое главное, когда мы отдаем себе отчет что если нам сюда поставляют оружие, то это повышение ставок. И Россия может это использовать. И как бы кому не нравилось, вот, может, вполне, это будет для нее аргументом. И вопрос в том, а... Насколько есть гарантии, что это оружие будет правильно использоваться? С другой стороны, если его не поставлять, эскалация конфликта будет ну, продолжаться. Поэтому здесь нет однозначного ответа. Для этого А нужно быть на фронте, Б нужно понимать, что в голове у Путина. Угу. Но мне кажется, что когда нам поставят оружие Соединенных Штатов Америки, это мое мнение. Это значит, Америка воюет нашими руками против России. Это мое личное представление. Угу. А вот если бы она ввела сюда миротворцев и поставила было бы там mm -hmm. на, на границе. Вот тогда да, они как-то помогают. Вот я тогда это ощущаю как помощь. Mm -hmm. Ну вот видите, а многие считают, что если не поставляют вооружение в Украину, значит они, значит Запад отворачивается и не поддерживается. Здесь нет однозначного ответа. Ключевой момент, что общество должно говорить без мифов обо всем. То есть оно должно четко отдавать себе отчет. Если будут поставки вооружения, что за этим может последовать, каковы риски? Вот. Четко, то есть отдавать себе отчет, что это может дать возможность России действительно повысить ставки и усилить военные присутствия. Ведь не зря же Путин в Венгрии сказал, что войска НАТО здесь уже воюют, иностранный легион. Кроме того, он же сказал, что уже поставки в Украину вооружения идут. Он-то для чего-то чего это делает? Значит, для он того, он чтобы оправдать выгод... какие-то дальнейшие для... свои шаги, для него же это выгодно в какой-то степени. Вот. но при этом эта угроза должна висеть, потому что э, угроза Мариуполю очень серьезна. И там, и ну там, во-первых, экспортный потенциал очень большой у Украины. Во-вторых, там порт. И в-третьих, да э, эти не... самопровозглашенные республики могут получить выход могут получить источники, продавать, условно говоря, а мы потеряем порт, очень важно. Поэтому эта дискуссия нужна. Вопрос в том, будут они поставлять или нет, нет однозначного ответа. И даже те республиканцы, которые за это ратуют, далеко не факт, что они не используют это как свой аргумент для борьбы с администрацией Обамы. Потому что идет большая политическая игра, и нужно четко отдавать себе отчет, до какой степени Украину готовы поддерживать, до какой степени мы сами должны показывать, за что нас поддерживать, вот, и до какой степени есть вообще усталость мирового сообщества от нас. Потому что прошел год, революция достоинства состоялась. Ну, естественно, не задаются вопросы. Ребят, подождите, ну, пришли новые власти. А почему коррупция на таком же уровне? или прямо, скажем, воровство. И схемы остались все те же самые. А может быть, год — это не показатель? Может быть, должно пройти для того, чтобы побороть такую коррупцию по мировому все-таки опыту э, других стран? Э, должно пройти там пять лет? Может быть, мы торопимся на самом деле? Не, ну смотрите, ну тут же опять надо отдавать себе отчет. Да? То есть, хватит. Вот почему сейчас принят пакет МВФ 17 законов? Потому что сказали, мы не дадим денег, все. Нас больше не интересует ваша разговоры, ваши мотивы, все. Мы понимаем, что вы идете не туда, и вы убеждены, что вы можете как-то распетлять, а мы не верим, что вы можете распетлять. Вы нам должны очень много денег. Я здесь в этой студии говорил, что почти 50 миллиардов к 1 июля 2015 году мы должны отдать, или даже больше. Я сейчас уже не помню точно, но точно в этих пределах. А как мы будем отдавать? А вот, ну вот на этих условиях нам и позволят этого не отдавать, потому что мы соглашаемся на условия, при которых мы можем заработать, и нам уже что-то реструктуризировать, вот, что-то отложить, что-то вообще списать. Но когда мы покажем, что мы готовы меняться, Польша ведь 80 миллиардов, как вот по последней информации, дали не просто польскому правительству, а на развитие регионов, когда они показали, вот мы даем децентрализацию, мы даем регионам полномочия развиваться, дайте нам эти деньги, дайте нам эту кровь, мы заработаем, мы все вернем с процентами. Пока просто как бы вот это больше отражается опять же таки на мне. Я знаю, что там с апреля будет повышаться это, потом газ, потом квартплата, потом постепенно в три этапа. Вот меня уже к этому готовят. И я понимаю, что э, уже там не 400 гривен там, мне нужно будет отдавать, а там возможно 1200 может быть. И я понимаю, что это очень много. А... И я должен как-то вот еще так подумать о стране. Не, ну это же стране дадут 6 или 8 Нет, миллиардов долларов. Вопрос не в том, Костя, как вы это оцените. Вопрос в том, что нужно перестать жить мифами. У нас не должно быть 100 миллиардов дефицита нефтегаза. Вот она, коррупция. Потому что эти где-то дефицит кем-то отмывается и куда-то уходит. Это ненормально. Вот по одной из последних схем, о которой в свое время рассказывал э, э, Гройсман, еще вот до того, как он пришел в парламент. Вот. То есть на одном из заседаний Кабмина было принято постановление, сколько каждый э, гражданин, из которого высчитывается ну, деньги, ну, коммуналка выписывается, вот, сколько он потребляет в сутки. Они какими-то замерами это установили. А потом выяснилось, что потребляет население в 30% меньше, чем там написано. Остальное а бороться. этот газ продается как по цене за промышленность и ложится в карман. А при этом этих денег нет. Они уже оплачены. И вот. у нас этих схем вот так. И пока мы будем верить в мантры про то, что нельзя повышать газ, Нельзя повышать квартплату, нельзя повышать коммуналку, нельзя повышать транспорт. Мы будем жить в этих мифах. Другой вопрос, что если вы повышаете, вы должны, а, делать это медленно, б, объяснять, как вы это делаете. И самое главное, если вы повышаете тариф, объясните, как вы его считаете. Вот на каком основании вы используете эти ценовые показатели, а на каком эти, а потом повышаете. У нас же происходит так, когда заходит ситуация к повышению, все начинают кричать, нет, нельзя, мантра включается, страх, ужас, все. Все говорят, прекрасно. Как у нас было с Чернобыльским фондом? Сколько туда денег каждый год отмывать? Вы знаете, что у нас на детей войны по 7-8 миллиардов с начала принятия этого закона списывалось. А вы можете посчитать и оценить, кто такой ребенок войны? Ну, у меня мама ребенок войны, рожденная в 1944 году. А коли она рожденная в 1944 году, то стало бы детство у нее было еще на военное mm -hmm. время, а потом основная, как бы, масса уже. А на у нее есть время. карточка, при которой можно посчитать, сколько она получила. Есть база данных, при которой вы, я или кто-то еще может проверить, сколько у нас детей войны, куда пошли эти деньги, получили ли они. Их. Так так же можно взять и с чернобыльцами. Так так со всеми, Кость. В этом же проблема наших льгот. У нас льготы пишутся вот такие. Потом, когда нужно, это показывается, говорится, вот смотрите, какая у нас страна заботливая. Выводится 10 человек, которые получают полные льготы. Они говорят, я живу хорошо, у меня все круто. Но они 10%, которые получают полные льготы, которые предписаны, до всех остальных не доходят. Они даже не знают о том, что у нас льготная политика от каждого министерства вот оттуда, вот оттуда, вот оттуда. И вот такой, о, манна небесная просто. При этом единицы знают, что они могут это все получить. А те, кто знают, могут пробиться сквозь чиновников и получают единицы. А это все списывается, а то, всем остальным вешается мантра по поводу того, что нельзя этого делать. То, что у нас там есть схемы и что-то отмывается и где-то что-то разворовывается, это вот, ну, вот как бы кристально чисто понятно. Mm -hmm. Я все-таки хотел вернуться к вопросу да. о Международном валютном фонде. Мне говорят: возьмем маленькое предприятие ЖЕК. Uh -huh. Жек мне говорит: для того, чтобы нам получить сколько-то миллионов долларов, ну для того, чтобы стать uh -huh. э, там и благоустроить твой район, мы должны повысить тебе цены на квартиру. И так мне уже говорят: э, ну скажем там, 10 или 15 год подряд. И я вижу, что реально ничего не происходит, никакая детская площадка, uh -huh. никакая парковка не э, реструктуризируется, не обновляется, не делается ничего. Вот они просто: дай-дай, дай, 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 okay. дай, дай, что, дай. Покажите, куда вы тратили? Ну, вот схему мне принесите. С Жеком можно так, а как с государством общаться? Государство говорит, чтобы получить нам деньги Международного валютного фонда, мы должны повысить цены, то есть должны пострадать вы, граждане. Нам говорит государство. Ну там как бы затяните еще там пояса. Год назад нам говорили затяните пояса, а до 2008 года там до кризиса нам еще несколько раз говорили. Вот мы там все затягиваем, затягиваем. А он говорит, не, ну подождите, давайте еще подзатяните. Ну, давайте, честно говорить. Вот я когда поехал в Лондон в свое время, да, я поразился тому, что у них два крана, ванночка и вода не льется вот так вот, то есть они набирают ванночку, моют руки. В в Лондоне, столице, ну второй по сути столице мирового капитализма, люди не могут позволить себе тратить так воду, ну не могут, потому что она у них дорого стоит. Да. да слушай, при условии, он... если у них из крана течет действительно горячая Правильно. вода, а не то, что так мы платим по счетчику за У них за течет вода, которую можно пить, потому что они за нее дорого платят. И контролируют. А может быть сделать таким образом? Включите у меня дома воду, за которую можно пить, покажите результаты обследования этой воды, поставьте счетчик, который работает от 50 градусов только за горячую воду, поставьте счетчик на мои батареи, которая считает килокалории, потому что у меня солнечная сторона, и мне ваш отопительный сезон с сентября по апрель вообще не нужен. Я прекрасно перезимую с декабря по февраль. Поставьте, а потом повысьте тарифы. Они же сначала повышают, а потом говорят, да, возможно, мы там сейчас где-то. Замечательно. Какой процент населения может так же, как и вы, рассуждать? Ну вот, вот, типа, я согласен, но у нас же все мантра включается. Катастрофа, паника, ужас. Вот вы инвестор, вы хотите войти э, в, ну, в коммунальную систему, вот арендовать какую-то часть, да? Вот. Mm -hmm. Вы хотите вложить свои деньги, и вам говорят, нифига, тариф ты устанавливать не можешь, Потому что он льготный для населения, то ты не можешь здесь ограничения. Он сюда не придет, потому что он должен иметь право регулировать эту систему. Тогда он может сюда прийти, вложить деньги, починить эти системы и в конце концов свести к тому, что вы будете платить меньше и население, потому что не будет таких энергопотерь. Если у нас потери 20 то считайте, что вы 20% отдали на воздух, а за него заплатили. А если бы по этой же цене этих потерь не было, то вы заплатили бы по более дорогой цене, но вы заплатили бы меньше, потому что вы использовали меньше продукта по этой цене. Когда в свое время я разговаривал с Больцеровичем, я говорю, скажите, вот вы там считаетесь ну, доктором, там, признанным э, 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 автором вот этой вот польских шоковых реформ, да, вот, вот скажите, вот, что самое главное, вот самый главный шаг, который вы сделали на пути к вот этому светлому будущему? Он говорит, я повысил цены на газ в пять раз. Я говорю, и? Он говорит, потреблять стали меньше и платить стали меньше ну Для меня это как-то, ну я живу в квартире, да. Mm. А, раньше я платил 7 гривен, сейчас, по-моему, там 14 гривен, в 5 раз сейчас подниму, там пусть это будет даже там 70 гривен, пусть 100 гривен. Ну, 100 гривен для меня как бы, ну, вот не решат вообще ни никакой проблемы. Я как пользовался газовой плитой, кипятил чайник и варил ужин, там, или, я так и ей буду пользоваться. Вот для жителей городов я вот вообще не понимаю. Для сельского жителя, я так понимаю, что это, это будет катастрофа. И тот, кто отапливает, -то, свое жилье там котлом, как, как у меня друзья живут просто за городом у них такой как дом там на два подъезда и вот они там поставили себе котел это, это я понимаю это для того чтобы улучшить жизнь нужно повысить цены на газ смотрите если есть дефицит бюджета да его неоткуда взять тогда что делается включается печатный станок этот печатный станок увеличивает количество гривневой массы которая в конце концов обрушает гривну. И сохраняя цены на газ, те, которые были, и позволяя включать этот печатный станок, и в четыре раза обрушивая гривну, мы в конце концов заплатим дороже. Это система. Я не против повышения цен на газ. Хорошо, я за цен повышения на газ. Но покажите мне другой реальный шаг. Вот, ну, реальный шаг, я вижу, да, повысились. Платежка пришла и в 4 раза больше. Реальный шаг. Покажите мне обратный реальный шаг, что эти деньги пошли вот туда, и там стало лучше. Так вот ключевой момент. Люди не должны говорить, мы против. Люди должны говорить, объясните, как и где. Так нам не объясняют. Так, потому что у нас мантра мы против. Это не при одних выборах нельзя было это делать. И это делается вот так из-под палки, потому что э, вы говорите, ну подождите, вы хотите, чтобы что-то менялось. Вот вы знаете, что одним из главных показателей МВФ это бездефицитный бюджет «Нафтогаза» к 2017 году. Mm. Это ключевой момент, потому что столько, сколько писают, списывается на «Нафтогаз», на пенсионный фонд. Это просто ну, ну, нереально. Понимаете? И там у нас 80% всех коммунальных сетей изношены. Их надо менять. Государство не может это делать. И пока мы будем находиться в вот такой вот вакууме, вот, лишь бы чего не вышло. Вот я, например, там в семье, я все время с ним бываю и говорю, это стоит денег. И я знаю, что и в других семьях свет не выключается, вода льется потоками. Мы должны научиться экономить и использовать этот продукт качественно. И вот тогда будет стоять счетчик, и нам идут это важно. Но при этом нужно не, не бросать все на самотек, говорить, о, любимое государство, ты нас наклоняешь, наклоняй дальше. Нифига, объясняй. А -а -а. И вот когда будет вопрос, хорошо, ты хочешь повышение, объясни почему и как что в итоге и что мы получим, и насколько это будет. Кому это обращаться? Ну как, инициативные группы, люди отслеживают, звонят, говорят, снимают сюжет. Общество реагирует, но реагирует не в тупую, нас продали. Потому что когда общество хочет все упрощать, те продали, те купили, те хотят захватить. Ну, это тупик. Потому что за всеми есть какое-то позитивное намерение. И для чего-то это происходит. Хорошо. А тяжело, ну вот, допустим, опубликовать и уже афишировать схему повышения на газ? Это шлико, легко, да, то есть взяли там и вывесили в газете какой-нибудь, это Верховная Рада, потом это перепечатали другие э, газеты и все. А потом нельзя такую же схему, план на пятилетку. Вот мы повысили цены на газ, в результате чего в течение пяти лет повысится вот сюда. Не могут вот дальше вот продолжить как бы сделать А, сказали А и сказали Б. Кость, Если повысим, будет вот так. Общество должно этого захотеть. А Общество этого не хочет. Общество считает, что а, они-то повышают, но они просто будут в пять раз или в три раза больше разворовывать. И так поэтому. Так вот пока общество в это верит, мы же получаем то. Вот я вам не только как эксперт-аналитик там. Но это дуальность мира, как да? Как профессиональный теория, коуч, да. вам говорю, мы получаем то, что мы верим и что, ну как бы, что мы программируем. Угу. Общество верит, что разворуют, и они воруют. Общество верит, что там э, э, вот паника в магазинах. Последний пример самый яркий. Цены на две трети повысились из-за того, что был спрос на эти товары. Если бы его не было, они бы так не повысились. Но люди же они боятся, они берут, закупают мешки сахара, крупы. И создают ситуацию, при которой цены повышаются. Есть маленькое, но э, об этом много говорят, но как реально обстояла картинка. Ну, я, допустим, не почувствовал никакой паники. Все в моих магазинах было. Я вообще могу не ходить 2-3 дня в магазин. Видите? Люди почувствовали, и паника была очень серьезная. То есть она действительно что... была? Была, сметали, очереди стояли. Ну, просто я в панику не верю. Я понимаю, что мне столько этого всего продукта не надо. Вот. Я не хочу тратить свое время, чтобы стоять в очередях, вот, выталкивая. лишний раз не надо тележку схватить, вот этого продукта. Это как мы смеялись: там, вот эта гречка, там, крупа и прочее, вот, фасоль, которую они набрали. Вот, у них там жучки будут летать. Вот, это, все. это смешно, но это больно на самом деле. Люди должны наконец-то понимать, что от того, что они делают, зависит их. Жизнь. От того, когда они поддерживают Юлину тысячу, они должны были понимать, что инфляция заберет у них две. И это закон, и ты его не переплюнешь. От того, какой у нас дефицит бюджета, его будут закрывать теми триллионами, которые будут печатать станок, выпускать наличность и обрушивать курс. Но. На этом нужно уже завершить. Дякую за эмоции и за то, что встретились и поговорили. Я думаю, что все будет хорошо. Самое главное, мы, вы понимаете, мы получили такую сумасшедшую прививку кровавую, очень много потеряли, и поэтому теперь дорого это все. Не сразу это все уходит, но дорого и, и взятки платить и позволять, чтобы тебе шею наклоняли. Это сложное сейчас время. Но я уверен, что мы из него в Вийдемо. Тому що ми, во-первых, не одні, а во-вторых, ми дуже э, багато за це вже заплатили авансом. Олексій Біловолий, політичний оглядач, був э, з нами сьогодні. Дякую вам. Дякую. До телеглядачів на телеканалі Соціальна країна а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії. Ми ще повернемось.